Вас приветствует сеть печных магазинов «Про Камины». Меня зовут Владислав. Сегодня мы бы хотели вас познакомить с печью «Свитязь» от белорусского производителя Metabel с интересной функцией поворота вокруг своей оси. Печь имеет эффектный внешний вид. Овальный корпус покрыт термостойкой эмалью муарового отлива. Сверху расположен патрубок диаметром 150 мм с конструктивной особенностью поворота вокруг своей оси. За счет этого печь не может быть подключена через заднюю стенку. Но вам ничего не мешает поставить небольшой стартовый элемент, отвод и подключить печь горизонтально через ближайшую стенку.